А вы знаете, если на шибаду, то, чтобы дуть, он ест воздух. Смотрите. Паша, пони, чего, мой кусачий. Так тоже, давай не будем кусать. то поставили? Да, он красный. Давай играть, Тоша! Давай! Ну, чего ты кричишь? Да, потому что на видео плохо слышно. Не слышно, все хорошо слышно. Тоша, смотри, какой у нас сапожек висит. Где? И вот тут. Лишь я а я... Почему-то что иногда пупок лежит. Я имею в виду не свой, а человеческий. Спасибо. Выигрывает с людьми. Сейчас будет скурить. Не факт. Смотрите, если на него подуть, он будет есть воздух. Это вот так выглядит. Он почему-то ест воздух. Видите, он ест воздух.

Это ты в селфи отправишь это видео? Mm? Это ты в селфи отправишь это видео? Mm, какой селфи? Нет. Отправлю куда-нибудь на ящик какой-то. Я думаю, им понравилось бы это видео. Давай. А какой ящик? Электронный. А ящик для чего? Это совместный ящик? Для писем. А кто их читает? Хозяин ящика читает. А хозяин тоже, значит это селфи для него. Видео ну видео какой. для его, и для его жены. А кто это? У меня что, есть жена? Тоже, ты неправильно понял. А я думала, у меня есть жена. У меня наоборот есть. У меня наоборот есть жена. Это мой слоник фиолетовый. Или львица у меня есть. Но мышонок это мой друг. И самая лучшая моя жена подушечка. И еще веревочка и гантели. Ой, то есть не гантели, а вот так колючая штучка. Мама. Это ты. А, что? а куда я вырасту, Вы купите мне колючий мячик или мячик для собачек. Купите. Купите. О, значит купите. Ура. Мама, можешь мне принести слоник? Сейчас. Мама, да. может, ты еще и его захочешь? Подайте мне, я сам не могу. Не надо показывать халат, Тоша, иначе он его будет грызть. Ай-яй-яй-яй-яй. Тоша! Почему ты воздух ешь? Посмотрите на Тошу сейчас! На Тошу посмотрите! Направь на Тошу! Тоша, Тоша! А, Тоша, ты что? Ты темно, очень плохо видно. Свет сюда плохо падает. Ладно, мы пойдем сюда. Это твоего Левика звать Львова. Вы можете представить, у этого собаки больше игрушек, чем у меня. Да ладно. Ну, да, да ладно у меня, ну ладно, я сознаю, у меня их больше. Посмотрите туда. Да, то что все. Ну пони все еще там немножко. <соцентричные> ну, они, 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 они. ну вот еще моя вот, игрушка большая. Тоша. сиди тут, сиди тут, сиди тут, сиди тут. А ты поделишься игрушками? Да, я так хочу посмотреть. Sous-titrage Société <tries> Radio-Canada задать два вопроса. Какими щетками и чем чистить собакам зубы? Ну, можно вы и не чистите, или им вообще не надо чистить. И, и, и выпада, и будут ли выпадать зубки у нашего... Ой, какой хороший Тоша! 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 Тоша, нельзя кусаться. Ну, посмотрите на него. и, и еще отправьте нам... Ответ, как отучить собаку кусаться? Хорошо? Всем пока, пока жена хозяина Лена и... Что Лена, Лена и Саша и хозяин Саша пока и отправьте Ну мама Тушина как зовут Лена? Ой, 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 ой. Моня. Моня. А братьев, ее как зовут? Там сестричка одна осталась, я не помню. Сильва по моему. А, всех уже распродали. У -у -у. Еще двух распродали. И, пожалуйста, можете нам направить эту фотографию этой сестрички. Возможно, мы ее тоже возьмем. Да, мы... Не возьмем. Почему? Николета, они себе оставили. Понятно, мы не будем брать. Но этого... мы это мы так не можем справиться с этим позже из-за того, что он кусается. Но мы с ним справляемся. Мы можем справиться только с тем, как отучить его кусаться. Мы иду на него. И он ест воздух почему-то. Это его успокаивает. Лови и играем в них. У нас нет никак... никаких проблем. Прививка прошла удачно. Ну там, где была посылка на э... Малюкова. Ой. Мананюк. Ма... Мануляк. Мануляк ну, Наталья. Знаешь, что это моя фамилия, девичья, что ли? Ну, Мануляк Наталья. Эй, смотрите, как он. Смотрите, смотрите. Вот его бейончик. Ну, не трогай. Тетя, тетя, и еще отправьте нам какие-то советы, хорошо? Тоже вам помахает пока, смотрите. И ушком тоже. И у задней лапой тоже. Хозяин, я люблю тебя. Ты можешь как-нибудь приехать из Одессы к нам в гости, посмотреть, какой я. И поговорить с нами. Хорошо, пожалуйста. Ладно, пока. Хорошо, что вы камеру. Теперь продолжу свою настоящую жизнь. А это было не настоящее? Нет? Теперь еще одно. Ну, типа такого. Ваш. Она а пробовается в следующей жизни намного лучше. Это была такая был ухудшенная. <свес> ну, вот так я всегда делаю. <свес> Агроматику изучаю. Ну, я без родителей теперь снимаю. Это видео я сниму сам. Хорошо? Ой, я подошел к родителю. там пишет